Друзья, вы слышали, как храпят львы? Вон еще группа есть. Спят. Здесь самая концентрация. Андрей, Как вам храп? Мне нравится. не так это слогами. Да, и А ты можешь меня поднять и перевернуть вниз головой? вот так. Вы специально делаете, да? Я же попросила, я видео снимаю. Показала пальцем. Извините, я не понимаю, я ребенок, и мне было Мам! Да. Можно слушать и слушать. Как храпит Левик. Мама! Не знаю, как вам, а мне очень нравится. Даже уходить не хочется. Так сладко спит. Красочная картина. Вы представляете, как он храпит, что даже здесь я стою, слышу. Ой, как красиво. А с той стороны можно будет обойти, да? Тигров. А как обойти? Так вот, да? Угу. Вот это сказочная картина. Да, Персей не перестает. Покажу. Здесь только спуститься. Ну да. Ой-ой-ой, не видно. Не видно. Ребят, потрясающая картина. Ну, сейчас я попробую через мостки. Посмотрите, лапы в обнимочку. Сейчас, ну, нет, зайка, подожди, я сейчас сниму. Вон, смотрите. Представляете, сейчас я попробую. А посмотрите, лапы. Ой, ой. Через мостки снимаю. Хочу вам показать вот этих.
хвосты и лапы влюбленной пары. Посмотрите, как они спят. Ты чё, Паша? Ну, как будто что-то Степаш! Степаша! я, И ты моя хорошая. Ты моя девочка. и вот он чикеренок. Видишь? И вот он чикеренок. Малыш. Папа, на тебя похож. Вон тигрики ходят, видите? Это львица, да? Или это молодые львы? Или это львица? Где? Вот это львица, да. У мальчиков гривы. Вон грива, вон молодой львица. Да. Пойдем теперь. Представляете, как жалко, что не видно вот эту влюбленную пару. Ой, я сейчас свалюсь с мостков. Персей. Боже, я его обожаю. Какой. Ой. Вот такая картина влюбленной пары. Ой, здесь не дерево и, конечно, ничего не видно. Сейчас попробую. Вот здесь, посмотрите. Сейчас, я не могу вообще, это шедевр. Я восхищена этим львом. Вообще, я его люблю. Посмотрите, ой-ой-ой, она его за лапу держит. Посмотрите. Друзья, это у меня слезы на глазах от такой картины. Смотри, любовь какая. Смотрите, любовь какая. Вот эта картина, да. Они даже за лапы держатся. Я такого еще не видела. Вот эта преданность. Я вообще... Как же они под дерево, видите, сейчас солнышко. Не стесняйся. Боже мой. За лапки держатся. Видите? Да, у меня нет слов. Один восторг. Сейчас я... Да. Да. И лапу. Вторая лапа у него под щекой, под мордочкой. Представляете? Я не могу, у меня слезы на глазах, ребята и девчонки, друзья. Да. Так трогательно. Редкое явление. Ой, заберу. Да, не могу прям расстаться с ними. Пара такая, конечно. Персей. Я не знаю девочку, честно скажу. Но это шедевр, конечно. Девочка и мальчик, мужчина. Да. Сейчас послушаем, храп продолжается или нет. И здесь тоже пара влюбленная. В цветущей саванне.
Все. Уже не храпим. Ну,